Устанавливаю головку. Вот и все. Снимаю распредвалы. Здесь они у меня просто наживлены, стояли, чтобы стаканы не вылетали со своих мест и не терялись. Крышки все под номерами. Снимаю, протираю. Устанавливаю сюда вкладыш. Вкладыш подработавший уже, но я его не менял. Визуально потертости есть, а на вкладыше они не ощущаются. Это именно где распредвал ходит. Ну а дальше точно так же беру и все места, где распредвал будет ходить, я все это смазываю. Не решено. Устанавливаю на место болты. Вот здесь вот эти первые два болта. У них шайбы съемные, на остальных шайбы не съемные. Здесь надо сбоку подталкивать шайбу и только потом опускать болт. Но я поторопился поставить вкладыш. Сейчас я его уберу. Резьбу и шляпки я смазал, поэтому устанавливаем болты смазанные. Ну, остальные, как я сказал, болты. Шайбы несъемные. 8 штук. Далее я их подтягиваю, подкручиваю и начинаю потихонечку затягивать. Подкручиваю. Ну а теперь беру динамометрический ключ, выставляю момент. Момент всего 34. Так, где у нас? 34,3 ньютона метра.
Так, 32, 34 и 3. А потом 2 доворота по 90 градусов. Эти первые болты, почему перепроверяю, потому что они, как правило, после затяжки остальных немножко прослабляются. И лучше их также 34,3 дотянуть. А дальше беру, ставлю метки и доворачиваю 90 градусов. Ну, довороты я, наверное, уже показывать не буду. И так понятно. 90 проходимся вот так вот. И еще минут 5 ждем. И еще 90 градусов. А потом укладываю распредвалы. Протянул я головку. Я всегда, когда такие ответственные моменты протягиваю, потею. Здесь болты под Т-52. Отлично встает, без люфта, без всего. Мне даже приходится немножко подбивать. Вот я поставил, никакого люфта. Болты держат отлично. Ставлю вкладыш и ставлю распредвалы. Головку протянул 2 раза по 90 градусов. Все, и крышки смазал, и распредвал смазал, и кулачки смазал, все смазал. Крышки тоже смазаны. И так, ин у нас вход. Так, это у нас 3-е, это у нас 4-е, это у нас 1-е, это у нас 2-я. Exit, это у нас выход. Стрелки смотрят вовнутрь. Подтягиваю. Я здесь всего 4 поставил. И не спеша потихонечку, чтобы распредвал на излом не шел. Без усилия. И так жиров.
Я сначала вот нагруженный, где кулачок у нас давит, его поджимаю. Остальные у нас свободны. И точно так же первый. Теперь беру динамометрический ключ, выставляю. Здесь тоже поэтапно. Первый этап 5,9 ньютона-метра. Проходимся. Порядка здесь никакого нет. Нет, порядок может быть и есть, но я его не соблюдаю. В данном случае распредвал предварительно подтянут. Второй момент 10,8, 12,7. Я поставлю, наверное, 11,5. Так, 9, 10, 11,5. Даже, наверное, все-таки я 12 поставлю. 12 поставил. Потом беру, выставляю момент и переднюю крышку тоже протягиваю головкой на 12. Первый этап 14,7. Так, 13, 14 и 7. Второй этап 27,5, 31,4. Я поставил 30 ньютон. Все. Распредвалы затянул. А теперь ставлю ГРМ. Болт с коленвала выкручиваю. Коленвал у меня пока не в верхней мертвой точке. Ставлю шестерню. И вот теперь пришло время, можно установить маслонасос. На маслонасосе цепочка остается родная. Меток здесь нету. Болты вытаскиваю. Одеваю на коленвал. И ставлю болты на место. Притягиваю их. И затягиваю. Выставил 27 ньютона-метров и притягиваю. А этот поставлю 24 ньютона-метра.
Все, можно установить успокоитель и натяжитель. Так. Пружину за крючок цепляем. Ставлю 11 ньютонометров и протягиваю. Что-то как-то слабовато. А, я не 11 поставил. О, дотягиваю. Так, маслонасос установлен. В принципе, даже можно, я, наверное, сразу маслонасос залью, немножко проверну, и в масляном фильтре она вот здесь выступит, и масляный фильтр тоже закручу. Сколько масла ушло? Фильтр приготовлю. Фильтр буду устанавливать Sakura C1011. Вик он 415. На Вик сейчас что-то какие-то цены космические. Резиновое колечко маслом смазываю. О, полный налил. Практически вот столько масла ушло туда в насос. Поршни у меня приопущены были. Не знаю, сейчас смогу провернуть. В клапана упираться не будет. Нет, никуда ничего не упирается. А масло надо еще. Все, появилось масло в масляном фильтре. Если посмотреть, поднимается. Вот оно. Сразу фильтр закручиваю. Все, у меня уже масло в систему закачано. Разворачиваю двигатель и устанавливаю цепь ГРМ. Цепь ГРМ взяли новую. Это вот старая цепочка. Новая 1140 А073. Сравню их по длине.
Это новая цепочка. Так, новая, старая. Цепь уже изменена. Цепь другая. Насколько цепочка растянулась, видно. Так, вот у нас метки. Две метки у нас они распредвальные. Здесь распредвал по метке. Проворачиваем его и совмещаем этот распредвал по метке. Вот она метка. Одеваем внизу. Вот метка и вот метка, они друг напротив друга выставляются. Вот зуб золотой на точку. Вот зуб золотой на точку. И внизу на коленвале тоже золотой зуб на точку. Ставлю башмак. Башмак успокоителя МН 183 892. Так, ставлю натяжитель. Натяжитель МН 183 894. Так, здесь протираю площадку. Устанавливаю, наживляю. Один болт. Башмак натяжителя МН 183 893. Наверное, поторопился я натяжитель наживить. И натяжитель наживляю. Сейчас я уже посмотрел, просто зажимаю болты и покажу, что метки выставлены.
ставлю 11 ньютонометров и затягиваю. Все. А теперь перепроверяем метки. Вот золотой зуб, точка. Золотой зуб, точка. Посередине 4 золотых зуба. Они как, я не знаю, просто балансир. Метка. Метка. Они друг напротив друга. И внизу на коленвале шпонка у нас смотрит в бок. А вот отверстие, точка и золотой зуб. Все. Цепочка стоит на месте. Можно вытергивать фиксатор. Натяжитель взведен. Вышел где-то миллиметров на 9, наверное. Цепочка натянута. Можно устанавливать переднюю крышку. Сальник в крышке меняю. Сальник мягенький. Просто от слова как новый. Но я его заменю. Выбиваю и новый устанавливаю. Новый идет в ремкомплекте, поэтому он оригинальный. Берем подходящую оправочку и осаживаем его на место. Здесь он имеет свою пяточку, скажем, упор, куда он упирается. Откручиваю болт. Герметик. Крышку обезжирил, герметик нанес. Также нанес вот на эти места, где у нас прижимаются в 3 точках. А здесь тоже обезжирил. Сальник установил. Так, здесь у меня все протянуто. Устанавливаю крышку на место. Единственное, я не почистил болты. Сейчас один болт наживлю, центральный. Болты, головки почищу, наживляю и затягиваю. Шайбочка упала. Немножко почистил болты, а теперь все их по своим местам наживляю и притягиваю на картонке. Ты не путаешься, где какой болт стоял. Берешь его и на свое место устанавливаешь. Ну а дальше мы их затягиваем. Шестерки М6 10 ньютонометров, восьмерки 20 ньютонометров. Притягиваю. Крышку я протянул, притягиваю кронштейн и устанавливаю крышку клапанов. Эти болты одинаковые. Так.
шкив я пока не ставлю. Шкив поставлю на автомобиле. Притягиваю и устанавливаю прокладку крышки клапанов. Ставлю крышку на место. Здесь поверхность сейчас обезжирю. Новая прокладка эластичная, ставить одно удовольствие. Здесь вот видно, герметик выступил, и с этой стороны из-под крышки выступил. Герметик я сюда не добавляю на стыке. Этот не застывший. Аккуратно протираю здесь обезжиривателем, чтобы герметик не смазать. И устанавливаю крышку на место. Я прокладку всю поставил. Она настолько эластичная, одно удовольствие ее устанавливать. Все в пазы все завел. Укладываю. Не юлозим больше, потому что здесь герметик на стыке. И наживляем все болты. Болты все помыл. Наживляю, подкручиваю и затягиваю. Затягиваю 10 ньютонометров. Все болты одинаковые. Крышечку затягиваю 10 ньютонометров. Перепроверяю середину. Нет, все нормально. 10 ньютон. Крышка затянута. Устанавливаю новые свечи. Новые свечи иридиевые ИК-20ТТ. Красота. Если взять, электрод не должен магнититься. Проверяю. Не магнитится. Здесь магнитится, а здесь не магнитится. Следующая. Так. Не магнитится. Магнитится, не магнитится. Следующая. Не магнитится, магнитится, не магнитится. Затягиваю их 22-23 ньютонометра и устанавливаю на место сразу катушки зажигания тоже. Проверяю эту. Почему проверяю? Часто подделку отправлять умудряются. Двадцать 3 ньютона поставил.
ставлю катушки. Одна, вторая, третья, четвертая. Болты прикручиваю. 4 ньютона метра. 4-5, не больше 6. А дальше беру, устанавливаю датчик давления масла, а со второй стороны датчик коленвала. Герметик уберу.